соседям то и дело, наносил обиды смело. Но под старость хотел отдохнуть от родных дел и покой себе устроить. Нападений должен был он содержать многочисленную рать. Многочисленную рать! Многочисленную обернется. За такое одолжение волю первую твою я исполню как свою. Петушок с высокой спицы стал стеречь его границы. Коль опасность где видна, верный сторож, как сосна, шевельнется, встрепенется, в ту сторонку обернется и кричит: Кирилку, царство Лёше Новаку! Вот другой проходит мирно, петушок сидит все смирно. Вот однажды царь Дадон страшным шумом пробужден. Помогите! Спасите! Беда! Господа, петушок опять кричит: Кирилку, царство Лёше Новаку! Нет, ведь нечего скорее, люди нагонь, эй, живее! Царь по сколку войско ждёт, старший сын его ведёт. Петушок угомонился, шум утих, и царь забылся. Вот проходит 8 дней. От войска нет вестей. Было и не было сражения. Нет с Дадона донесения. Петушок кричит опять: Кирилл, ку-ку, царство Лёше Новаку! Кричит царь второй раз: сына он теперь меньшого шлёт на выручку большого. Петушок опять утих. Снова вести нет от них. Снова 8 дней проходит. Люди в страхе дни проводят. Петушок кричит опять: Кирилку, царство Лёше Новаку! Царь скликает третью рать. И веду её к востоку, сам не знаю, быть ли проку. Войско идут день и ночь, им становится невмочь. Нет побоища, ни стана, ни надгробного кургана не встречает царь Дадон. Вот
Восьмой же день проходит. Войско в город царь приводит, и промеж высоких гор видит шелковый шатер. Все безмолвно и чудесно, вкруг шатра, в ущелье тесно, рать побитая лежит. Что за страшная картина? Передо мной моих два сына, без шаломов и без зла, оба мертвые лежат, меч вонзившие друг друга, кони ходят их стридлуга, по протоптанной траве, по кровавой мураве. Ах, дети, дети, горе мне попалось в сети, оба наших сокола. Попроси ты у меня хоть казну, хоть чин боярский, хоть коня с конюшни царской, хоть полцарства моего. Не хочу я ничего. Подари ты мне девицу, шамаханскую царицу. Тьфу! Так лишь же нет! Ничего ты не получишь! Сам себя ты, грешник, мучишь! Убирайся цел пока! Оттащите старика! Да ха-ха-ха! Не боится знать греха! Вот езжает в город он, вдруг раздался легкий звон!
сердце плюну в тебя. И слился, и в то же время с колесницы пал Дадон. Ох, ну раз! Ох. И умер он. Сказка — ложь, да в ней намек. Добрым Богом!